Ми з вами зараз знаходимося в історичному місці. Це Національний історико-архітектурний музей Київська фортеця. Київська фортеця це одна з найбільших фортець в Європі, яка має схоронність майже 90%. Зараз ми знаходимося на госпітальному укріпленні Київської фортеці. Це укріплення музеїфіцироване. Тут знаходяться два діючих великих музеї. В Київській фортеці. Часто відбуваються різноманітні фестивалі, конференції, включаючи міжнародні конференції. Проходять вистави, започаткували цілий проєкт з театром Маскам Рад, Театральні Суботи в Київській фортеці. Приємно відмітити і відзначити, що в минулому році музей став співорганізатором аж трьох фестивалів. Перший з фестивалів це фестиваль історичного документального кіно. Спільно з соціально-культурним проєктом Джойфест, другий фестиваль це фестиваль театральний, який теж відбувся спільно з Джойфестом та театром Маском І третій фестиваль це фестиваль «Енергія талантів. Тобто, хочу відзначити, що музей динамічно розвивається, він не стоїть на місці, маючи для цього і бажання, і сили, і площі. Колектив музею намагається зробити все, щоб людям, які відвідують музей, було дуже цікаво в ньому. Музей динамічно розвивається. Вчора ми спільно з посольством Республіки Польща, з консульством відкрили меморіальні дошки. Це був вінець більше ніж дворічної роботи колективу музею і польської сторони, фонд Свобода та демократія. Тобто музей має дуже великий потенціал для того, щоб стати на одну ступінь з такими музеями, як Софія Київська, Лавра. Ми робимо все для того, щоб налагодити зв'язки міжнародні, щоб сюди був нестримний потік екскурсантів. Колектив знаходиться у стані стресу, голові КМДА панові Кличко ВВ і копія директора від департаменту культури. Попові Шановний Віталій Володимировичу, до вас звертається колектив Національного історико-архітектурного музею Київська фортиця з приводу поновлення колініча одноосібним керівником музею за рішенням суду. З цього приводу хочемо повідомити, що у відповідності до положення про національний історико-архітектурний музей Київська фортеця далі положено, затверджене розпорядженням КМДА від 21 липня 1998 року No. 1497 в редакції розпорядження виконавчого органу Київської міської ради від 21.07.12 року безпосередньо управління музеєм здійснює генеральний директор, який призначається на посаді, і звільняється з посади наказом начальника головного управління культури, виконавчого органу Київської міської ради Каємля. Колектив музею успішно працює. За цей період музей відвідало більше 300 тисяч відвідувачів. Проведено більше 130 культурно-масових заходів. Музей став цікавим об'єктом для відвідувачів. Зав'язалися нові ділові стосунки. Головне, що постійно вдосконалюється експозиційна діяльність музею, в тому числі за рахунок творчої співпраці з іншими організаціями. Взагалі, музей заявив про себе на новому, якісному рівні як осередок сучасної культури, а не застійний заклад. Де роками не відбувалося нічого нового і цікавого для пересічних громадян. Активізувалася наукова робота. Співробітники музею не лише беруть активну участь у наукових конференціях, представляючи власні дослідження, але й всіляко сприяють їх організації та проведенню. Минулого року на базі музею було проведено конференцію молодих учених з історії науки і техніки та ряд інших заходів. На 2015 рік заплановані наукові конференції з пам'яткознавства, Зарембівські читання та музеї знавства. Стан невизначеності з питанням щодо керівництва музею серйозно непокоїть його колектив, що виступає проти будь-яких змін у цьому відношенні. Ця ж невизначеність негативно впливає на стосунки з іншими організаціями, які в своїй співпраці з музеєм хотіли б розраховувати на певну його стабільність, а її відсутність вже позначилась на планах проведення в цьому році музейної конференції та ряду інших заходів. Музей ніякого відношення до цього процесу за часам яком ніколи нема. Це починало управління. Статус національний ми мали в 2007 році. Кстати, с 2007 года все здесь присутствующие практически получали совсем другую Але це, як знаю, спеціально було зроблено, тому що людина не хотіла, знала, що необхідно буде відвезти контракт. Ми кожен день розумієте, приходимо, не знаємо, що нас чекає. Тільки треба уточнити там не 10 участків, а було подано сім участків, із них шість участків було прийнято. На сьогоднішній день чотири участки вже є рішення, і два на розгляді в часі розгляді ці участки. Були участки не було документації, чи була документація, Ні, не просто, було просто ніхто раніше їми не займався. Ці участки давно по кадастрових номерах числились за Київською фортецею. Але це все потрібно було подати клопотання. Я займався цим питанням, читайте з 13-го року з марта місяця, і по сьогоднішній день ці питання рішаються ще То, он должен был он в свое время сделать. Очень заинтересованное лицо. Почему? Потому что пришел к простым рабочим и ушел мы, с, мы, мы с морально-этическим морально конфликтом с бывшим, так сказать, директором. И буду надеяться, что он не вернется сюда. Ну, в коллектив, я имею в виду. Поэтому сложно было очень работать. Вы прекрасно знаете, что человек скандальный. Ну, я просто именно подчеркиваю эту сторону его в целом такой и постаси руководителя. Человек скандальный, неуважающий в элементарном, ну, просто обычные человеческие права. <говорит> да, ну, ну, да. мы, мы надеемся, что все-таки его возвращения не будет. Любой музей европейского уровня это музей, который сохраняет прежде всего. Сохранять то, что досталось в наследство предыдущим поколениям. Вот, к сожалению, нам сохранять необыкновенно сложно это все. Катастрофическая нехватка средств, катастрофическая нехватка специалистов в какой-то степени. Мы тоже должны подчеркнуть, что при предыдущем директоре кадровые вопросы решались архисложно и архиплохо. И поэтому сейчас, ну, не то, что там какого-то я леща запускаю в сторону нынешнего руководства, но при том, при всем появилось понимание. Это самое главное. Любой руководитель, он славен чем? Мудростью. То есть, когда нарванный руководитель уходит, приходит на его место разумный руководитель, думающий, перспективный, в том смысле, что он видит перспективу развития этого учреждения. Работать всегда приятно. Заслуги Вячеслава Яковлевича несомненны в том, что он провел реконструкцию, что он раскрутил музей там и так далее. Какая получается мать или какой отец из него, если он свое же детище и угробил? Почему? Еще никто не занимался, а получается сейчас уже нельзя заняться к тому моменту, когда его уволили, вопросами его халатного, небрежного и более того прямого преступного отношения к той же, извиняюсь, реставрации и к той же реконструкции, в первую очередь реставрации госпитального укрепления. Почему? Конкретные примеры. Здание пищеблока, пристроенное к зданию центрального капонира за государственное средство, было построено на баланс никуда не принято, в эксплуатацию не введено. Что с нашими державными денежками там случилось, они с державными денежками? Получается, попросту в виде бетона закопаны банально в землю. Не договорился, не обеспечил передачу ни центрального катанира, ни въездной башни на баланс музея, как это было положено. Почему? Он к ним интерес потерял, ему это не интересно было. Ему же нужно было, как говорится, показать, что он здесь Царь и бог, Барин и так далее, а этим даже, извиняюсь, не получал никому заниматься. В результате нет ни центрального капонира, вот, и в результате нет комплекса органически с ним связанного, в который государство вложило деньги, построивший, пристроивший к нему пищеблок. Извиняюсь, за такие халатности при Советском Союзе люди давно уже не бетоном занимались, а лесом. А все помнят лозунг последних руки в Чем ешь, тем краще, чем ерши, тем краще. Нет, это просто, и опять что же, скажи? это по поводу обоснованности его увольнения, заслуженное или не его увольнение. Вот если бы, опять же, собрать вот так вот, как коллектив, да, собрать вот так директоров музеев, и им рассказать, скажем так, художество, и потом спросить, вот как по-вашему, чем бы для любого из вас закончилось такое, как говорится, художество? От два з половиною роки, які ми працюємо без нього, так От, Тобто ми працювали при ньому, ми знаємо, яка була атмосфера, як ми працювали, ми знаємо, як ми працюємо без нього, так навіть при тому всьому, що не виділяються кошти ані на будівництво, ані на покос трави, ну ні на що, ну немає коштів. Так? Але всі ми добре знаємо, якщо нам треба покосити траву, ми вийшли за шосту на цьому ранку. Хлопці косять, да, ми там да, баби яжать, вони грибуть за сіном і гриби весь колектив. Люди добрі, прибігла виставка. У мене ж коли виставка, я вже не біжу до свого відділу, бо в мене і бігти. Особливо нема куди у мене три людини у відділі. Да. Коли виставка, біжу і кажу, все. Виставка треба робити. Дякувати, всі допомагають, ніхто не питає, і ніхто не каже, що я з іншого відділу, що мені немає е, ніякої справи до вашої виставки. Знаєте, з'явилася така єдність в колективі, підтримка. Ми підтримуємо, ми знаємо, що нам треба робити. Ми знаємо, для чого ми це робимо, бо ми всі хочемо. Чтобы действительно было и отведывание больше, чтобы больше людей сюда приходило, чтобы да? было интересно людям сюда ходить. Просто каждому самому на своем рабочем месте работалось спокойно, без унижения, без криков, без маток. Выслушивают, советуются, уважают в нас специалистов. Правильно? Да. Вот Нет, это вот самое главное, к чему хорошему мы уже очень привыкли. И мы из стресса пробить, как я сказал, уже не хочем. Мы раньше не могли работать, ну, даже не то, что с людьми, а с коллегами, скажем, мы земли. Потому что Слава Кулинча была настолько прочна, что если ты приходишь с людьми договариваться, ни о чем архи сложно, просто давайте вместе что-то сделаем. На тебя, ну, там, сначала вежливо, а потом, а вы откуда? А ты говоришь, ну, я вот, и вопрос, а вот что, Кулинич директор? Такой, ну да, нет, нет. Ну, в лучшем случае, давайте заканчивать. А в последнее время были великолепные такие, а вы знаете, что мой и ваш директор враждуют? Uh -huh. я говорю, отличная новость просто говорю. А что такое? Ну вот что-то они не поделили. Начал разбираться, а это пан Кулич барство свое проявил, мол, я вот такой, а ты какой-то не такой директор. Соответственно, кто с тобой будет работать? Ну, никто, сами понимаете, уже все, на этом умерло. Люди приходят, опять же, ты ведешь. Вот надо заключить того, что как бы разумно, по закону, мы хотим вещи, допустим, и нам хотят передать. Коль с человеком пообщался, человек выходит, вы знаете, ну вот, ну, это еще в маты опустить, в общем, все. Сотрудничество и тут прекратилось. Я вам скажу, наверное, года полтора-два, может и до сих пор, что-то не врать сильно. Мы пытаемся вот эту вот славу, я не знаю, там можно за славой, преодолеть. Мы занимаемся тем, что людям разубеждаем. Вы знаете, его нет. Вот с начинаем снова а его нет. У нас уже друг директор, при... человек тайну не может быть. Понятно. Приходи, смотри, человек приходит, смотрит, да, действительно, что с Леной Ивановной. Елена Ивановна говорит, человек говорит, да, у вас есть изменения, у вас с нами хотят работать. Это, вы знаете, уже приятно, что ты хоть как человек вылеченный какой-то приходишь, проситель тебя посылает. И, ну, все из-за того, что твой директор уже с кем-то хотел пособачиться. И при том, ладно, там два человека, а так вот по Киевским музеям, если ты на конференции, ты сидишь там в углу, не дай бог, ты узнает, с какого ты музея. Потому что на тебя так все смотрят, ну, как будто, раз, смысл какой, директор у тебя собака, ну, ты такой же, значит, получается. Ну а как, народ? Люди же думают просто, не то, что начинают одного твою разбирать. Некогда. Ну, поэтому честно, такая слава, она знать не то, что даром не надо. А когда ты нормально начинаешь работать, ну, это же другое дело. Потому что ты не начинаешь, знаете, как оправдываться. Зачем? Же ничего плохого не делает. И Кулинич молодец, такого умудрился на и съем. Ну, не буду врать всем в городе Киеве, но могу сказать, в большинстве точно. Потому что с ним работать люди не хотели. Это невозможно, это было. Потому что даже когда были такие, знаете, всеукраинские проекты, и, и, он и туда умудрялся, хотя там уже и серьезные планы, и это все было утверждено. И туда Кулинич умудрялся. То есть там серьезные специалисты, профессора, они там, господи, эту картину сейчас навешают, там полчаса выясняют, по какого столетия она подходит, приходит Кулинич, ах, профессора, повезти ее туда. Здравствуйте, тут же с концепцией а я так решил. И вот, спрашивают, зачем? То есть в этих картинах не разбираешься. действительно специалисты такие там со всей Украины съезжались. А вот он волевым решением. Потом приходит тебе профессор и говорит, а зачем это сделали? И что я вам скажу? У меня волевое решение было под боком. Я все без него намного проще. Действительно, какие-то демократические тенденции у нас пошли. Мы, с, коллектив становится как-то сплоченным, мы можем общаться. А от этого барства, ну, кулиническое, ну, это барство Вот я барин, тут холоку, вот что хочу милую, хочу не милую, это бред. Сейчас это просто дикость серая смотрится. Во всяком случае, мы стоим до конца. Вот. И то, что запасковка будет. Вот. И то, что если еще сейчас он, как говорится, насколько я знаю, уходит, там, пытается замазать свое уголовное дело по поводу 30 тысяч, чтобы оно потихонечку себе утонуло, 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 из за это никто не вспомнил глубоко ошибается. Есть еще, как говорится, другие инстанции, есть военная прокуратура, куда мы, скажем так, по-любому должны обращаться, потому что если мы это здание за собой оставляем, то куда делись стены, вот мы людям должны объяснить, извиняюсь, или Елене Ивановне за них отвечать, потом, если она вместе с ними, как говорится, решит принять это, или что. Вот. А это, извиняюсь, это уже не 30 тысяч. Это раз. Во-вторых, те же его махинации по поводу э, денег, вот, он музею на сегодня должен 30 тысяч. Сейчас весь вопрос стоит в том, что э, пока прокуратура не расследовала уголовное дело вокруг него, э, вернее в отношении факта нецелевого использования 30 тысяч, на пескоструйку стен, которые музею не принадлежат. Мы не можем, не имеем, вернее, права подавать иск от имени музея на него, как превысившего служебные полномочия, на возмещение этих 30 тысяч. Вот. Так что не на все 70 тысяч свои, которые он с музея хочет получить, не на все он погуляет. Вот. Это с одной стороны, это ему такая, как говорится, весточка. А, вот. а с ним работать лично я не буду. Ни при каких обстоятельствах. Да, это, это такое дело, а вот в дополнение еще скажу, что по э, злободневности. Вот. вот Оксана Сергеевна э, начала эту, как говорится, тематику, работу с бойцами АТО. Вот, начали подбирать коллекцию, вот, и опять же возвращаясь, вернее зацепляя тоже от ядра до снаряда. И люди, которые вот эту выставку нам помогали делать, Киевский Минский Клуб Пошук, они сейчас вот тут. Причем выехают достаточно успешно. И на Первом канале этих людей, вернее, на один плюс один вызывали. Это, скажем и так, находятся они... Находятся в самых горячих и, да, точках. Да, находятся в самых горячих точках, я в аэропорту, и все. И вот он буквально в пятницу, да? Если не Вот он проездом, как говорится, заезжал. Две вещи, говорит, мне нужно. Первое, говорит, посмотреть, как там мой Максимка говорит, работает, как у него там. Потому что у нас два таких же, говорит, работают там. В зоне АТО. Ну, вот, это одно. Ну, да. А имеется в виду тот массово-габаритный макет, который он передал в рамках этой выставки. Mm -hmm. это, вот. И вопрос номер два. Говорит, слушай, у меня там, говорит, столько артефактов. Вот. Говорю, ой, дружище, вот здесь ты очень попал в струю. Идем, я тебе покажу, сколько у нас Оксана Сергеевна насобирала. Вот. Пошел, посмотрел, говорит, я вам еще дам. То есть, говорит, и на выставку, и на музей будем передавать материал. Ты мне скажи одно. Говорит, кулини сюда не вернется. Почему? Потому что там действительно, ну вообще посылка такая, что они, при... заберут, коллекцию. они заберут коллекцию, это однозначно. То есть вот ту коллекцию от ядра снаряда, стоит. да, и отошну, это все уйдет. Это уйдет. Понимаете? Более того, люди эти будут искать потом где-то место, где прихыстылись. Да, вот. Сейчас, когда есть возможность, вот сейчас они туда уехали, он говорит, что ждите, где-то недельки через дней 10, 12, говорит, там 15, к вам появятся люди, которые потихоньку начнут доносить э, с АТО вот эти вот материалы, которые мы вам будем передавать. Понимаете? И сейчас вот этот вопрос закроется, и что, и куда? Они опять будут лежать мертвым грузом на квартирах, а если нет смысла им сюда везти, почему? Потому что, а куда его потом девать? Понимаете? А ведь в данном случае нужно, знаете, ку железо пока горячо. Кто после окончания Второй мировой войны думал по поводу, я вот всегда приводил такой пример по поводу танков Тигр, Пантер и здесь на полях Украины было тысячи. На сегодня задумайтесь, даже в музеях ни одного ни Тигра ни Пантеры нет. Почему? А им это все не надо было. Точно так же мы еще раз говорю это психология людская такая. Точно с такой же проблемой, если мы сейчас не начнем формировать коллекцию, если мы сейчас не начнем собирать материалы, по поводу АТО будет точно такая же ситуация. И это все висит на волосине из-за чего? Из-за того, что сюда, в музей, может вернуться директор. Я понимаю, что не одним мы этим занимаемся. Но из таких, как мы, и состоит культурное поле. Мы действительно, вот как осколки Донбасса, да, вот новая выставка, вот мы такие же осколки культуры, из которых, собственно, культура-то и состоит. Поэтому ну, просто вот такая вот ситуация сложилась, ненормальная, которая дестабилизирует работу коллектива. Коллектив вместо того, что сейчас столько работы, просто, я не знаю, приходишь на работу утром вот, и думаешь, господи, насколько частей тебе разорваться, чтобы все успеть. При этом ты третью неделю должен еще думать, вот, что гипотетически может быть, и думаешь, да, о Коле. сколько уже можно. Мы уже писали письма и этому Бондаренко, мы писали письма Зориной, мы писали письма Попова, мы писали письма Карандееву. Э, и Поповай, и Попову. И Попову. Мы писали письмо Нищуку, мы писали... Э, Господи, уже столько этих писем мы уже и забастовку проводили. Мы обошли все инстанции, которые реально возможно обойти. А как это так чудным образом человек, которого восстановили на работе, в апреле прошлого года, ни разу не вышедший за 4 месяца на работу, вы знаете, что каждый день мы с вами делали акты, а его не выходили на работу. Мы сделали запросы в клинике, в поликлинике, в больнице, мы давали запрос в милицию, ездили домой, составляли акты, телеграммы, письма, все это мы делали, да? Вот. Поскольку нет статьи за прогулы, он был уволен за один прогул, значит, спустя 4 месяца, что он не принес, не дай бог, больничный, и не оказалась та же ситуация, что в 2012 году в июле при его увольнении. Вот его уволили за прогулы. При всем при этом трудовая книжка находится у него на руках с 2010 -го года, с 23 -го июня, то бишь не первые записи о том, что его уволили, не второй, что исправили формулировку, не третий, что его восстановили, не четвертый за прогул. Вообще у него никаких записей нет. Во-вторых, когда он в ноябре месяце обратился в суд с заявлением, чтобы ему разъяснили каким образом его должны были восстановить. А там допущены ошибки, вот, потому Нет, что написано было, да, поновыты на посаде, освобождение с посады директора национального историко-архитектурного музея и Когда его увольняли, не было национального, была историко-архитектурная памятка. Вот. И то, что там написано директором, директора его уволили, директора его восстановили. В конце декабря прошлого года он получает это разъяснение, получает выконавчивость. А оказывается, если решение суда выполнено, второй раз разъяснение не, не, дается. Разъяснение не дается. Он скрыл от суда, он пошел к Лечку да, со своим заявлением, где Виталий Владимирович написал, что он с решением суду. И он да и ему не сказал, что он, в общем-то, был же восстановлен. Он просто не вышел ни разу на работу. И, мы подали Мы попали к заму Кличку, Алексей Юрьевич Резников. Вот, мы попали к нему, благо человек-юрист. Он нас внимательно выслушал, он посмотрел документы, вот, и он договорился на встречу. что там человеку долго ничего не пришлось объяснять, он просто посмотрел и говорит, а как? Потому что, ну, я же говорю, он юрист, и юрист юристам юрист, они очень быстро на... представили факты, поразумелись, и все это самое. Вот. поэтому нам сказали подавать касацию, мы ее подали, подали вместе с департаментом культуры. Мы подали с ними в один день две касации. Сейчас ждем, чем это закончится. Прямой допровождение. Страйк, у нас уже давно есть предупреждение. Ну, во-первых, во во да, страйк, вот мы тоже узнавали по этому поводу, это же не значит, что мы снимемся все с рабочих мест и пойдем там под э, администрацию Кличко да. или президента страйковать, э, потому что у всех, я же говорю, работы столько, но, но, но просто. Есть чем заняться. Да, есть чем заняться, просто полное его игнорирование. Ну, вот как директор. Я, я не знаю, если возможен такой страх, то мы себе его представляем таким образом. А дальше, пускай, как говорится, у них головы большие наверху, как они принимали такие решения, пускай разбираются. А с ним работать не будем. Вы понимаете, это микроотображение той ситуации, которая происходит в стране. Это практически одно к одному. Вот коллектив рвется какой-то <coughs> революции гидности, но, к сожалению, вот старая возвращается. Мы будем э, возмущены определенными приказами этого человека, которые не вписываются в э, конституцию деятельности музея. Вот и все. Это будут постоянные споры, это постоянные дискуты, дискуссии будут на правовом уровне, но это не будет плодотворная творческая работа. Теперь ему в жодному разе не вдастся, не этот противника. Не скласти умови для праці працівникам, такі за яких неможливо буде виконувати свої функціональні обов'язки. Ми будемо писати доповідні. Ми будемо звертатися до нашого керівництва вищого. Ми будемо доповідати про те. Ми не будемо мовчати. Зачитала вслух, зачитала наказ про його поновлення. На що віддали йому примірник. І він відмовився розписуватися в журналі про отримання цього наказу. Але, як нам сказали юристи, якщо цей наказ був зачитаний в присутності такої кількості людей, доведено до нього, так? і мало того, що й вручений. А ще у нас Женя знімала, викладено це в Ютубі про те, що було зачитано, і він отримав наказ, вважається, що він знає про своє поновлення з наказом ознайомлений. Так ось на цьому ознайомлені з наказом поновлення він, власне, не привітавшись з жодною людиною з колектива, став поперед нас. Да, ви зі мною тоді стояли і Віка, да? він став поперед нас, стояв просто спиною до нас. А тоді так на пів оберту повернувся, і я його питаю, кажу, Якович, Яковича, дивіться, тут стоїть колектив, да? ви навіть ні з ким не привіталися. От ми не хочемо, щоб ви поверталися. А ви нас усіх ненавидите. Як ви думаєте, ми будемо співпрацювати? Ну і відповідь була. Ні, всі всі знають. Я, я вас звільняю. Ніяк. Я. я вас всіх звільню. Ми не хочемо йому зла, ми з ним не судилися, ми не ходили навіть на суди, щоб. Взагалі від цього відхрестилися від ситуації. Були дуже раді з того приводу, коли зоріна да, перед своїм звільненням звільнила його за прогул. Ми думали, що то вже все. То кінець, і ми дуже пораділи з того приводу, що все нам більше да загрози в цьому питанні немає. На жаль, не так сталося, як бажалося. І зараз, вже після стількох місяців перерви, коли власне, ми і заспокоїлись, і заспокоїлися, і пильність нашу, да так заспокоїли. Ну, на жаль, склалася така ситуація. Тепер ну, колектив просто знаходиться в ситуації стресу. Ми проти. Ми просто знаємо, от якби можна було так зробити, щоб він не прийшов. От ми за це за. Да? <решко, от, <решко, от а шо, просто е, люди, коли з ним ну, один на один, і да? я е, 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 не знаю, то. Я я по собі знаю, от <ріст> да. і, і багато бачите вже кивають головами. Ну просто людина зомбою, дійсно. Ти, ти стоїш, він на тебе діє, як у давних роликах. Все, повний параліч. Давайте тоді підведемо підсумки нашої розмови. Тобто ми всі згодні з тим, що ми тут виклали наші думки, з тим, що ми підписали. Да. З тим, що да? Да, всі да. Да, всі, да. Всі. Да. так. Всі згодні. Голосуйте. Хто за хто ж у вас від вас продовжається? Дякую, сонечки. Я всім бажаю вдалого дня.